на самое крупное морское судно. Срочно требуется 105 матросов разнорабочих. Зарплата 12 миллионов рублей за вахту. Вахта длится 3 месяца. На судне есть спортзалы, сауны и зоны отдыха для комфортного пребывания. Работа разная, мы вас всему обучим. Набираем как мужчин, так и женщин со всех стран СНГ. Аванс выплачивается за 2 недели до начала вахты. Если заинтересован, связаться с менеджером Алиной можно сразу по ссылке в описании профиля.